Раки. Що чекає раков? Січень 2026 року. Дивимося раки. Рішення проблеми. Карта імператора. Рішення проблеми. Проблема буде рішена. Так, далі дивимося раки. Ну, так, да, як, як дорого оплачена побіда. Як, як дорого заплатив рак, понимаєте? Какая-то потеря, якась щось, дорого оплачена победа, печаль, депрессия. Да, что-то завышенные требования до раков, страхи. Ничего, это проходящая метла. Освобождение. Освобождение. Трошки какие-то расходы. Карта родная, это хороший расходы, вот все. Это хорошие расходы, карта радости. Радости празднования. И проблема решена у раков. Тоже тут все нормально. Солнышко, удача. Страхи надо откинуть, эти страхи преследуют. Не надо. Все, движение вперед. И карта радости опять у раков. Все. Ну, что-то, конечно, дорого оплачено. Что-то, какая потеря. Может, жилья. Может, прежней жизни. Понимаете? все, ж подвешено. Так что расходы идут, а это приятные расходы. И все, движение вперед, перемены. Урака, все хорошо.